война сошла, и ветры пахнут жженым хлебом. Фашистские бомбы летели на школьные наши дворы. Под Грозным мужавшее небо, блокады вскормленные хлеба, взрослевшие раньше, чем надо. Мы, дети военной поры, спасались от смерти в подвале и в очередь утро вставали, отвыкшие петь и смеяться, не знавшие детской игры, в себе делившие вместе, с фронтов ожидавшие вести. Мы, дети огня и железа, мы, дети военной поры. Мы в классе дремали устало, учебников нам не хватало. Мы гибли зимой от стужи, а летом от страшной жары. И матери, прячась в сторонке, скрывали от нас похоронки. Но мы уже все понимали. Мы, дети военной поры, привыкшие к грому фугасу, отцовской не знавшие ласки. Мы, дети нелегкой победы, мы, дети военной поры. Война вручала людям похоронку, скрипела ось обугленной земли. Худющие мальчишки и девчонки, мы помогали взрослым, как могли. Мы ведрами домой таскали воду и на зиму кололи кучи дров. Работали не через пень колу, а вкалывали так, что будь здоров. В ту пору было наркотков немного. Нам, да призывным гражданам страны, и матери на нас глядели строго, гладая наши драные штаны. Как беженцев обоз тянулось время, шум эшелонов замирал вдали. А нам хотелось, чтобы поскорее отцы домой победу принесли. Голодные мечтали мы, бывало, забившись в пыльный угол чердака, что наедимся хлеба, да отвага, и что напьемся вдоволь молока. Крест-накрест, синие полоски на окнах стёжившихся хат, родные, тонкие березки, тревожно смотрят на закат. И пес на теплом пепелище, да глаз испачканный в зале. Он целый день кого-то ищет и не доходит до себя. Накинув старый зипунишко по огороду, без дорог спешит, торопится паркишка по солнцу прямо на восток. Никто в далекую дорогу его теплее не одел, никто не обнял у порога и вслед ему не поглядел. Никто в этом разбитый парень, дочь скоротавший, как зверек, как долго он своим дыханием озявших рук согреть не мог. Но по щеке его ни разу не проложила путь слеза. Должно быть, слишком долго сразу увидели его глаза, все видевши, да все готовы, по грудь проваливаясь снег, бежал к своим русоголовым десятилетний человек. Он знал, что где-то недалече, быть может, вот за той горой, его как друга в черный вечер окликнет русский часовой. И он, прижавшийся к шинели, родные, слыша голоса, расскажет все, на что глядели его недетские глаза.
прошло, золотая пора. Лето в лесу распевать у костра, в речке купаться, лежать на песке, слушать, как поезд шумит вдалеке. Нет больше Аленки, девчонки босой, веселой Аленки с пушистой косой. Тяжелые танки полями прошли, Аленки на детство, как травку смели. Аленки на детство, ты кажешься сном. Есть партизанка в отряде лесном, лет ей немного, 11 лет. Смелее Аленки разведчицы нет. Это Аленка под вихрем огня своим донесла, что в лесу западня. Это она, пробираясь во мгле, все разузнала в соседнем селе. А нынче, накинув платок расписной, уходит Аленка тропинкой лесной. Она собирает подруг на лугу, вместе с подругами пляшет в кругу. Ночью в деревню фашисты вошли, у каждого дома стоят патрули, пушки немецкие в каждом саду. Пляшет Аленка у всех на виду, пляшет Аленка и звонко поет. Все пулеметы Аленка сочтет, и распевая еще веселее, с песней пройдет мимо всех патрулей. Доброе детство навеки, прости, нет у Аленки другого пути. Мы были серы, как соль, а соль на золото ценилась. В людских глазах застыла боль. Земля дрожала и дымилась. Просили плача, мама, хлеба. А мама плакала в ответ, и смерть обрушивала с неба, раскалывая белый свет. Да, мало было хлеба, света, игрушек, праздников, конфет. Мы рано выучили это безжалостное слово «нет». Так жили, не зная сами, что обделила нас война. И материнскими глазами в глаза смотрела нам страна. Мы были бережно хранимы ее надеждой горький час. И свет, и соль земли родимы, и золотой ее запас. Чуть-чуть
отловишь от собой. Нас, ребят, бабюшки не будили, но мы знали все, идет война. Наше дело право, твердели, словно песню, как и вся страна. Женщины хвалили нас, родные, дружно собирайте глазки. Гляди, не только что жены, белые с печетом клопки. Не боли, ребячьи наши боли, сумки с хлебом. Рваные львы преодолевали все невзгоды наравне со взрослыми, и мы. Какие мне бывало снились сны военную зимой, перед рассветом. В них таяли на языке конфеты и мучило предчувствие весны. Я в них парил над бездной невесом, когда вдруг, сотрясая мироздание, гудок прорвался в них без опоздания, и чашкой опыта взрывался сон. Вставай, сынок, зовет чуть слышно мать. Пора, работник. Слышу бас отцовский, и в полусне тяну к себе спецовку и покидаю теплую кровать. И окунаюсь в новую беду, я правлю фронт на карте из картонки. Лепешки из мороженой картошки сует мне мама на ходу. Метель метет, ни тропа, ни дорог, людской цепочки я приду сквозь тень. Обрадуюсь, я приду со всеми и успокоюсь, запустив станок. Это очень мило, фронтовой заказ. И про себя я начинаю думать, прикидываю, сколько может скинуть фашистов мой один такой фугас. Подсчет меня ужасно веселит, насвистываю что-то вдохновенно. Но как длинна-то фронтовая смена, и гнет она, и плакать. Но плачу я, в том нет моей вины, что щит пусты, а сами не дружины. Вот так они не помнят и живы. Твои сыны, малые сыны. Зачем ты, война, у мальчишек их детство украла, и синее небо, и запах простого цветка. Пришли на заводы работать мальчишки Урала, подставили ящики, чтобы достать до станка. И вот, неподкупной зимой военного года, когда занимался над камой холодный рассвет, собрал самых лучших рабочих директор завода. А было рабочим всего по 14 лет. В усталые лица глядело суровое время, но каждый в себе довоенное детство нашел. Как только рабочую кремень банку варенья пред ними, мальчишками, кто-то поставил на стол. И вот над заводом, над лесом, в снегу задремавшим, среди подступивших внезапно к сердцам тишины, повеяло чем-то давно позабытым, домашним, как будто бы не было больше на свете войны. Ах, банка варенья, простое и верное средство напомнить о том, что как жизнь у людей недалека. Но будет еще у мальчишек и солнце, и детство, и синее небо, и запах простого цветка. Здравствуй, бабка! Ты опять мне снился!
только в этот раз не на войне. Я немножко даже удивился. Да чего ж ты прежний был во сне? Прежний и прежний, но такой же самый. Точно не видались мы 2 дня. Ты вбежал, поцеловался с мамой, а потом поцеловал меня. Мама будто плачет и смеется. Я вижу и висну на тебе. Мы с тобой начали бороться. Я, конечно, одолел в борьбе. Но потом принес те 2 осколка, что нашел недавно у ворот, и сказал тебе: а скоро елка, ты приедешь к нам на Новый год? Я сказал, да тут же, и проснулся. Как случилось это, не пойму. Осторожно к стенке прикоснулся, в удивление поглядел на тьму. Тьма такая, ничего не видно, аж круги в глазах от этой тьмы. Да чего ж мне сделалось обидно, что с тобою вдруг расстались мы? Папа, ты вернешься невредимый, ведь война когда-нибудь пройдет. Миленький, голубчик мой родимый, знаешь, вправду скоро Новый год. Я тебя, конечно, поздравляю и желаю вовсе не болеть. И тебе пожелаю поскорей фашистов одолить, чтоб они наш край не разрушали, чтоб как прежде можно было жить, чтоб они мне больше не мешали обнимать тебя, тебя любить, чтоб над всем таким большущим миром днем и ночью был веселый свет. Поклонись бойцам и командирам, передай им от меня привет. Пожелаем всякую удачу, пусть идут на немцев, как один. Я пишу тебе и чуть не плачу, это так, от радости, твой сын. Дети войны шли от парты в станках на заводы, на колхозных делянках страны. Вместо взрослых трудились те годы, не играли ни в куклы, ни в мячики. От бомбежек порой не до сна. Детство кончилось, девочки, мальчики, отняла наше детство война. Ничего нет страшней похорон. Сколько их приходило тогда? Сиротели мальчишки, девчонки, потерявшие отцов навсегда. Мы работали детским трудом, приближая наш праздник победы, чтобы счастье вошло снова в дом, чтоб все радости были согреты. Телогрейка висит в коридоре, и пахнет и потом она, и смолой. Отец не работал, ходил он на стройку. Не взял на войну телогрейку с собой. И я каждый раз в коридор пробегая, все нюхал ее, прижимая к лицу, и тихо шептал: возвращайся скорее. Вот так помогал я себе и отцу. Ее не давал никому надевать я. И так провисела она всю войну. Я нюхал ее и как будто молился: я папу дождусь, да, я папу верну. И вот наступила она, та победа, в которую верили все до конца. Я папу дождался, мой папа вернулся. И папу я обнял, я встретил отца. А все потому, что была телогрейка, которая столько давала тепла. Хотите вы верьте, хотите не верьте, но папе вернуться
ждала конца войны. Родные лица в черном крепе смотрели молча со стены. Трех похорон черный пепел засыпал бабушкин сын. Я не ждала победных маршей, простившись с детством в тот миг. Войдя в огонь, я стала старше. Сны довоенные хранить. Я провожала дни с откоса, гудели грозно поезда, а имя бабушкиным косом застыл навеки, навсегда. Я черный цвет считала главным, других не зная красок цвета. Май 45-й, долгожданный, война закончилась, победа сверкала грозами салютов, бездонная. С края неба подсолено слезами круто. Война закончилась. Победа! Не говорит Москва. 8 мая 1945 года в Берлине подписан акт о безоговорочной капитуляции германских вооруженных сил. Германия полностью разгромлена. Над миром какое-то время лихое.
правит война, никому нет покоя.